Кашель – это защитная реакция. Он выталкивает из дыхательных путей микробы, бактерии и пыль. В общем, все то, что организму не нужно. Если бы не кашель, то любой насморк или заболевание верхних дыхательных путей приводили бы к воспалению легких. Стало быть, кашель нужен нам для борьбы с инфекцией. И все же не каждый кашель – это здорово. Хорошим считается только влажный, с выделением мокроты. Остальные – сухой, лающий, приступообразный – полезными не считаются. Значит, задача такая – из вредного кашля сделать полезный. Иными словами, из сухого – влажный, чтобы мокрота откашливалась и выходила из организма. Первым делом обильное питье – вода, морс, травяные чаи, компоты сухофруктов. Все это помогает выводить токсины из организма и разжижает мокроту. А еще создайте правильные условия для того, чтобы ребенку было легче дышать. Потому что это 90% успеха в лечении фактически любого кашля. Ребенок должен быть хорошо одет, воздух в помещении должен быть прохладный и влажный. Можно дать травяные, типа травесила, леденцы. Можно дать даже обычные конфетки с ментолом, которые тоже дают возможность увеличить слюноотделение, смачивают слизистую, и тоже она не пересыхает и легче переносится кашель. В каждой аптеке есть десятки препаратов от кашля. Что купить? Без назначения врача – ничего. Категорически недопустимо без рецепта давать ребенку лекарства, которые подавляют кашель. Это бывает необходимо в очень редких случаях. Точно не при респираторно-вирусных инфекциях. Никогда нельзя назначать препараты противоположного действия. То есть иногда мамы дают средства от кашля и средства, которые разжижают мокроту. Это категорически противопоказано. К чему такое может привести? К тому, что мокрота будет образовываться, кашель будет подавляться, она будет оставаться в дыхательных путях, будет инфицироваться, и мы сделаем еще больше воспалительный процесс в организме. Не старайтесь ускорить выздоровление или предупредить возможные осложнения, пичкая ребенка сиропами. Как только мокрота начинает хорошо отходить, прекращайте давать отхаркивающие лекарства. Увеличивая объем мокроты, они продлевают кашель.